12 сентября, в воскресенье, мы отправились в поход к истокам реки Сходня. А они тоже не одинаковые бывают? Вот это сюда куда-то другой. Целью нашего путешествия было не только пройти маршрут, но и организовать в лесу класс под открытым небом, научившись делать некоторые полезные для похода вещи. Углубившись в чащу, нас ждали сюрпризы. В лесу было множество грибов. Это масленок? Нет, это белый. А нет, не белый, масленок, наверное. Удалось эти грибы найти. Их мама нашла. Это что за гриб? Белый. Белый, Белый. классно. Ну это опята, да? Опята дружно росли на пнях в большом количестве, поднимаясь до недосягаемой высоты. Конечно, мы не могли пропустить их, и все с радостью выискали в лесу пни с опятами, которых здесь оказалось много. Да, лес порадовал нас не только грибами, но и орехами. Где? Сейчас познакомимся с ними. Ой, мои красотки, вас зовут. Здрасте. А кусаются? Лес окутывал нас своей таинственной красотой, а мы все дальше углублялись в его чаще, чтобы наконец достичь места, где нам предстояло приготовить обед. Ты что-то насобирал? Рыба. Ой, классно, сейчас будем использовать. Ребят, смотрите, мы еще, вот, видите, это след лося. Да, вот он. Это лосиные блохи. Это оводы? Лосиные блохи. Блохи. А через сколько прибивалось? Лосиные блохи. А через сколько минут? Можно их специальному толкнуть? С помощью огнива мы развели костер. Топором очистили ствол ели от веток, а ребята самостоятельно распилили этот ствол на отдельные поленья. Также мы соорудили нехитрое приспособление из двух палок, обеспечив тем самым простой и удобный способ удерживать котелок над костром. Ребята с интересом наблюдали за тем, как огонь нагревает воду и постепенно доводит ее до кипения. Вот обедают ребята, а здесь обедал дятел. Что ты делаешь, расскажи. Палку для грибов, чтобы их жарить. Или корень. Посмотрите, какие замечательные вешалки можно изготовить из подручных средств. Здесь сделали сучки, вот они. Сучочки. Вот этот корень, он почти как веревка гнется. У него есть толстый край, есть тонкий. Мы фиксируем толстый как на край. И начинаем от края толстого, вот сейчас заплету, сначала как бы узелочек. Вот так. Потуже. И потом краешек еще раз загибаем, сколько сможем. Сколько получится. Вот. И выводим на ту линию, где у нас будет трение. Сюда вот. Все, оставляем. Уверен, ребятам пригодятся такие навыки, если вдруг им придется оказаться в лесу одним.
Конечно, день прошел со смыслом, и я надеюсь, ребята вернутся в него, чтобы освоить новые навыки и научиться распознавать его дары с пользой. Уехал игрушечный паровозик.